Прогулка чайки по кромке берега. Отпечатки пальцев на мокрой гальке. То ли я бреду, то ли фисташки дерева тень отбросила вдоль камней и морских скитальцев. Нас немного таких, которые знают вход. Только это не повод для гордости или чаяний. Наш удел не зависит от ветра культурных мод. Мы не ищем причала, просто живем отчаянно. Ищем Бога в толще соленых вод. Мы разбиты на части и снова сложены. Наших личностей бешеный хоровод сомкнут в круг загорелых и обезвоженных. Мы не знаем, где цель, но уверены, нет пределов совершенству науки о том, как стирают грани. Мы когда-то ходили по черным и были белыми, как, наверное, положено всем, молодым да ранним. В этой точке без разницы, да или нет, мы мешаем их смыслы в одном потоке. Наше знание ново, хотя и древнее вет. Мы свободны от времени, видимо, мы пророки. Пророки алчут антерприз и монологов нестатичных, оваций, выходов на бис и откровений недоличных. Христос — ребенок полусвета, сегодня трагик, завтра шут. Не убежать из Назарета, когда катурны ноги жмут. Освобождение хлещет больно, увы, но сердце не сберечь. Бессмысленно кричать довольно, придется небо в пепел сжечь. У каждого своя Голгофа, хотел быть Богом, получай. Спасенье Неоса Ваофа, лишь горький дым и горький чай. Ти будеш пестити чужих жінок, а я буду торкатися тебе своїми астральними пальцями, ніжними, як комета Галея. Ти був Христом колись там, у Галілеї, а я хочу бути твоєю Магдаленою, закоханою у саму сутність вічності, яка світить нікому і всім. Бо вічність, вона біла, як сніг, легша за думку в скроні, але ж любить усіх. І танцює первинний танок, натхненний і полохливий, скритий за сутністю ревнощів та людської жаги. Я буду завжди з тобою, бо вічність, вона навкруги існує. І кожен день то вікна, які ти сміючись відкриваєш, і тягнеш руку, запрошуючи мене до того всесвітнього ритму. Вечность, как фактор счастья. Это очень по-новому, знаешь. Оказалось, когда переводишь время, ни к чему наминать запястье. Но так хорошо смотреть, как ты улетаешь. Несешься по небу, совсем как финист. Растворяясь меж облаков, сводишь пространство в точку. И вечность вдруг становится очень прочной, надежной утробой матери, неподвластной пороку девой. И я слышу опять напевы из-за этого стола со скатертью, белой, с голубыми жилками. И я вижу твою свободу именно с этой крутой развилки. Она снова, снова видна. И я сплю, как дитя, спокойно, одна. Слышу запах твоих волос на своей подушке. Обнимаюсь с ним во сне, уверяюсь, что это совсем не сон. Время сочится воском, застывая в игольном ушке, посылая запрос Всевышнему на тот берег, с которого слышен звон, колокольни, в которую звонить заказано. Но именно поэтому хочется, как всегда. Мне хорошо, когда веки плотным шарфом повязаны. Здесь только вера тогда, и нигде беда. Всего лишь твое присутствие кажется чистым признаком моей потаенной сути. Сработали все напутствия, и я на тебя не издали смотрю, растекаюсь ртутью зеленого чая в чашке. Спасибо.